Зритель мой, здравствуй. Сегодня о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни мы поговорим с главным дирижером Тихоокеанского симфонического оркестра Анатолием Смирновым. Анатолий Павлович, здравствуйте. Добрый день. Как надо родиться с музыкой вообще в эту жизнь? Или она как-то пришла в вашу жизнь? Или вы с ней родились? Как вы себя ассоциируете? Ну, вы знаете, я, наверное, с самого детства все время слышал музыку. Я родился не в музыкальной семье, а родился в семье шахтера. У меня отец всю жизнь работал в шахте. Но он играл на баяне, и я маленький еще, когда был маленький, все время удивлялся, как вот можно так из этого инструмента изобретать какие-то звуки. И потом, когда отец увидел, что у меня большая тяга к этому делу, и он меня отдал в музыкальную школу, купил мне специальный баян. И как бы я от самого детства... Вы родились с этим чувством музыки. Да. А каким было ваше детство, Анатолий Павлович, вообще? Детство было замечательным. Я родился в Советском Союзе, в том государстве, где было все бесплатно. На Украине? На Украине. Мы учились бесплатно и в школе бесплатно. И я в детстве посещал различные кружки, и технические, и спортивные, и учился в музыкальной школе. Поэтому детство было просто замечательное, и я всегда вспоминаю это с большой теплотой. А Толя Смирнов каким был в детстве? Послушным, тихим, с характером, хулиганистым? Я скажу, что очень активным. Активным. Потому что 3 раза в неделю это была музыкальная школа, 2 раза в неделю это была спортивная школа, потом 2 раза в неделю была техническая школа. И у меня все время как бы практически выходных не было. Школа закончилась, побежал в музыкальную школу. На следующий день побежал на спорт. И так вот все время, я себя помню всегда очень активным. Смирнов Анатолий Павлович родился 1 января 1959 года в городе Марганец Днепропетровской области, Украина. В 1967 году поступил в музыкальную школу по классу баяна, а после ее окончания в Днепропетровское государственное музыкальное училище имени Глинки. С 1978 по 1984 годы проходил службу в рядах советской армии в ГДР в должности военного музыканта. После демобилизации окончил Львовскую государственную консерваторию по классу баяна и дирижирования оркестром народных инструментов. В 1994 году окончил Высший государственный музыкальный институт имени Лысенко. В 1996-1998 годах дирижер Львовского государственного академического театра оперы и балета имени Ивана Франко. С 1998 по 2013 годы главный дирижер Волгоградского музыкального театра. В 2013 году приехал во Владивосток и в течение 6 лет был дирижером Приморского театра оперы и балета. С 2014 года художественный руководитель и главный дирижер Тихоокеанского симфонического оркестра Приморской краевой филармонии. Более 20 лет ведет активную преподавательскую деятельность. В настоящее время профессор кафедры вокального искусства и дирижирования, заведующий секцией оперного класса Дальневосточного государственного института искусств. Заслуженный артист России, лауреат премии города-героя Волгограда в области литературы и искусства, кавалер ордена «Царицынская муза», является художественным руководителем ряда музыкальных фестивалей, членом жюри российских и международных конкурсов, член Российского авторского общества, автор произведений для симфонического и камерного оркестров, женат, имеет 2 сыновей и внука. А когда вы поняли, что музыка станет судьбой, профессией, что вот это не просто увлечение? Вы знаете, у меня в одно время был такой выбор. Я занимался в музыкальной школе и занимался боксом. Дирижер-боксер, Ну, я тогда дирижером не был, я был баянистом, занимался в музыкальной школе как баянист и выступал на соревнованиях как боксер. И потом в одно время как-то мой преподаватель по музыке заметил, что у меня что-то там плохо стало получаться на баяне. Он начал меня расспрашивать, что такое. Оказывается, что я начал заниматься боксом. Он вызвал родителей. Музыкальные пальцы стали сжиматься в кулаки. Он вызвал родителей на следующий же день и сказал так: надо выбирать или спорт, или музыку, потому что вот эти 2 профессии несовместимы, потому что если будешь спортсменом, значит, нужно заниматься спортом. Ну, и он меня как-то так убедил, он сказал, что такая спортивная жизнь, она, в принципе, недолговечная, потому что спортсмены там в 30 лет уже уходят со спорта. Тираж выходит. А музыканты живут долго по профессии, и как-то, наверное, он меня убедил в том, что все-таки мое призвание музыка, и, наверное, я подавал какие-то надежды, поэтому пришлось оставить спорт и
отдать силы больше музыке. Становление дирижера – это долгий процесс, вот чтобы из музыканта, я не знаю, стать дирижером? Вы знаете, это очень долгий процесс. В Советском Союзе было такое правило, что для того, чтобы стать профессиональным дирижером, оперно-симфоническим дирижером, нужно иметь высшее музыкальное образование. У меня так и получилось. Я закончил консерваторию как инструменталист, я закончил музыкальное училище, потом закончил консерваторию по классу баяна и как дирижер оркестра народных инструментов. А только после этого поступил на оперно-симфоническое дирижирование. И вот этот процесс обучения, это 10 лет только одной консерватории. Поэтому процесс не быстрый. А что есть в вашей профессии такое, что вот 10 лет врачи меньше учатся идти вот к этому финалу профессиональному? Ну, вы знаете, у дирижера такая специальность, такая профессия, что он как бы в какой-то степени преподаватель, он должен учить музыкантов, рассказывать трактовку, рассказывать о произведении. Для того, чтобы учить высокопрофессиональных музыкантов, самому нужно быть высокопрофессиональным музыкантом. И, наверное, в этой... Тренер играющий должен быть. Да, я думаю, что это правильная система, потому что когда сам поиграл, я как музыкант со многими дирижерами работал. Я еще как бы мне этот дирижер нравился, этот не нравился, как бы какие-то стили работы нравились, не нравились, я как бы отсматривал и себе в копилочку откладывал. И потом, когда уже стал дирижером, то уже в багаже есть, как нужно, как не нужно, какими методами работать, или диктаторскими, или какими-то демократическими. Поэтому я думаю, что процесс того, что дирижер проходит через музыканта, через профессию музыканта, это правильно. Ну, я думаю, большинство понимает, что такое режиссер. Да. А вот что такое дирижер, я думаю, большинство людей догадываются смутно. Но есть музыканты, есть композиторы, есть ноты, все умеют, все написано. Зачем вы нужны с этой палочкой? Ну, эта профессия такая, знаете, немножко фантастическая, немножко волшебная, наверное, немножко сказочная, потому что если со стороны посмотреть, то не совсем понятно, зачем дирижер нужен. Ноты есть, композитор написали, музыканты играют. Да. Но здесь, понимаете, здесь есть такой как бы подводное течение, потому что если музыканты собираются вместе, то без какого-то руководящего, направляющего действия это очень сложно собрать. Например, если мы с вами будем вместе считать до 10, то как-то вы раньше, я позже. Кто в лес, кто по дрова. Да, а когда 100 человек сидят, музыканты играют, и 100 человек одновременно, чтобы попасть чтобы в ноты десятку, совпадали в очень... десятку все. Это что в десятку попасть, это должна быть чья-то воля, которая как бы, не знаю, как музыкант, как гипнотизер, как какой-то человек, который направляет мелодию, направляет фразу, направляет движение музыкального развития. Это и есть дирижер. Были эксперименты в Советском Союзе, когда, по-моему, в 22 году, когда сделали оркестр без дирижера, он где-то просуществовал довольно долго, по-моему, около 10 лет, но потом так и развалился, потому что без дирижера это скандал на скандале, потому что кто-то хочет быстрее, кто-то хочет медленнее, кто-то все таланты, громче, все характеры, все таланты, да. А дирижер как раз тот человек, который должен это все дело аккумулировать и направлять. Сколько лет вы дирижер? В 1994 году я закончил консерваторию. 27 лет уже. Да, с 1994 года я уже как бы профессиональный дирижер, имеющий диплом оперно-симфонического дирижера. Отработал уже много лет в разных коллективах, театрах. Вот коллектив, оркестр, допустим, сегодня Тихоокеанский симфонический оркестр, это большой организм. Большой. Очень Сколько большой. человек? Сейчас у меня 75 человек в оркестре. 75. Все талантливые, все разные. Амбиции, природа таланта вообще ранимая. Как это все вот держать в порядке в оркестре, в звучании? Ну, вы знаете, здесь самое главное любовь к музыке, потому что это есть тот стержень, который всех талантливых людей объединяет. Если в основу нашей профессии поставить качество музыки, качество звучания, качество того, что мы делаем, делать каждый день как можно больше для того, чтобы это было лучше, лучше, лучше и лучше. Это главная цель. Если музыканты объединяются вокруг этой цели, тогда вот эти все остальные там вот, какие-то, как вы говорите, там
неурядицы. Профессиональные человеческие шероховатости. Да, это отлетает. А если как бы за основу поставить не это, а, например, что-то другое, да, то, наверное, в этом есть сложности. Но чтобы не было таких сложностей, надо ставить высокую цель. Анатолий Павлович, как в вашей жизни случился Владивосток? Вы долгое время жили на Украине, работали, по-моему, было у вас все нормально там. Да, но у меня так получилось, что после окончания Днепропетровского музыкального училища по классу баяна я ушел служить в ряды советской армии. Это была Германия, это были танковые войска. В оркестре? Группа советских войск в Германии, танковые войска. Я пришел как танкист. Потом меня там подметили, что я музыкант, потихоньку перевели в оркестр. И потом я остался на сверхсрочную. Я стал руководителем эстрадного оркестра. И я руководил 4 года оркестром в Германии. Сделал там большой такой джаз, такой бенд. Там были саксофоны, тромбоны, трубы. И мы с этим оркестром объездили практически всю Восточную Германию, начиная от Франкфурта внизу и Росток, там на Балтийском море, через Берлин. Много концертов. И когда я как бы в большой мере и очень много наигрался с такой эстрадной музыки, меня потянуло в классику. И я после этого, после 7 лет службы в армии, поступил в Львовскую консерваторию. И вот закончил там 2 факультета консерватории. Вначале как баянист, потом второй раз как дирижер. И по окончанию консерватории меня пригласили работать в оперный театр. Там замечательный оперный театр во Львове, такой европейского. Имени Зинковецкой? Нет, Зинковецкого это драматический театр. Это драматический. Да. А это он тогда назывался... Крушельницкой, по-моему, сейчас. Сейчас да? Крушельницкой, а раньше он назывался имени Ивана Франко. Я был в этом театре, Были, правда, да? хороший. Правда, А я работал в этом театре. Я был дирижером этого театра 7 лет. И потом, так как судьба сложилась, что был объявлен конкурс на главного дирижера в Волгограде. И по настоянию моего преподавателя, в котором я учился, он говорит: Анатолий, съезди, проверь свои силы, как ты там на фоне других дирижеров. Я поехал и выиграл конкурс. И так получилось, что меня пригласили работать в Волгоград на должность главного дирижера. А Владивосток? Я там отработал 15 лет в должности главного дирижера. И потом, когда во Владивостоке открывался театр оперы и балета, это был 2013 год, меня пригласили на должность главного дирижера балета. Я приехал во Владивосток на открытие театра и работал в должности главного дирижера балета. Как раз вот первые постановки. И «Щелкунчик», «Лебединое озеро», и многие «Корсары», и многие другие. Ну, а что было основным моментом, что вы приняли решение из Волгограда, из, может быть, более лучшего климата, более близости к столице, уехать на край края во Владивосток? Ну, Владивосток это, наверное, не край, это, наверное, начало. Хорошо, солнце встает здесь. Солнце встает до начала. Ну, вы знаете, я много лет отработал в Волгограде, и там сделал, много поставил спектаклей и оперных, и спектаклей опереты, и балета. И когда открылся театр в Владивостоке, потом театр крупного полета, крупного масштаба, театр с большими перспективами, с большими надеждами, я принял предложение приехать во Владивосток и поработать в этом замечательном театре. И вам понравился город, или вы к нему привыкали? Мне город понравился сразу. Прям приняли сразу? Я только приехал, увидел океан, увидел корабли, увидел мосты, увидел машины, увидел людей. И притом общение с владивостокцами, с людьми очень теплое. Вот я вначале, помню, приехал, все время спрашивают, как пройти туда. Останавливаются, рассказывают, показывают, иногда проводят, говорят, вот сейчас направо, налево. И как-то в крупных городах там так все очень быстро бегают, особо никто никого не обращает внимания. А здесь очень уважительно общаются и с теми, кто приезжает впервые. Мне это очень тронуло. Тройка композиторов самых вот на вашем пьедестале стоят, на самом высоком. Чайковский, Рахманинов, Прокофьев, если из русских. Из мировых Бетховен, Моцарт, из оперных Пучини, Верди. Самый сложный для вашего восприятия и понимания есть такой? Композитор? Да. Самого сложного, не знаю, мне сложно сказать самое сложное, потому что такая профессия, что я всегда пытаюсь понять
музыку каждого композитора, его мысли. Потому что такое музыка? Это записанные графические знаки мысли композитора. Например, посмотрел какую-то картину и свои мысли изложил в этих вот четвертях, половинках. Но там заложена мысль. И вот эту мысль нужно как бы найти, раскопать, понять, для чего он написал, как он написал, в какое время написал. Потому что есть в музыке такое понятие, как стили. Вот сейчас, например, в наше время очень часто эти стили как бы смешивают. Играют музыку классика там, в современных обработках. Да? Это, наверное, возможно, тоже такой вариант. Но я сторонник того, что стили надо соблюдать. Вот если эта музыка написана в 18 столетии, если это написал Моцарт, то ее нужно стараться все-таки играть, как Моцарт писал. А если с классикой на «вы». С классикой на «вы». А если эта музыка написана современным языком сейчас или вчера, или позавчера, значит, ее нужно играть так, как написано сейчас. Я дирижер, наверное, все-таки демократ. С моей стороны, любой музыкант в хорошей, добродушной такой обстановке даст лучший результат, чем из-под плетки. Потому что я говорю, я 7 лет в армии служил, очень много в консерватории играл, и видел много дирижеров, которые там говорили, что только так и не иначе. И все, да. И это немножко отторгает, потому что хочется сделать как бы и по-своему, а дирижер запрещает. И я как бы из тех дирижеров, которые дают свободу музыканту. Например, если он что-то играет лишнее, я могу сказать, вот здесь подправьте, вот здесь уберите, если это много, или здесь добавьте. Да, но никогда как бы я не говорю, что вот это категорически нельзя, это нельзя, потому что музыкант должен чувствовать атмосферу, в которой ему комфортно работать. Анатолий Павлович, что может разлагать оркестр? Что может его убивать? Мне кажется, что если в основу ставить все-таки не высокую цель, достижение какого-то уровня высокого, звучания высокого. Вот, например, я поставил уровень, планку высокую для того, чтобы наш оркестр получил звание академического. Мы сейчас как бы все делаем для того, чтобы получить это звание. А это звание достигается только качеством нашей работы. Вот один концерт качественный, второй качественный, третий качественный, четвертый, потом нас пригласили в Японию, нам пригласили в Корею, потом. Это, если в основу ставить немножко другое, там, не знаю, финансы, да, например, если только думать о том, что мало платят зарплату, наверное, мало платят. Зарплаты небольшие. Мало. Да, небольшие зарплаты. Средняя зарплата в оркестре сколько? Где-то в районе 25-30 тысяч. Это же как надо любить эту музыку, чтобы за эти деньги жить и вы работать. поймите, что если бы эти люди, которые получают не такие большие деньги, они бы не любили музыку, то, наверное, это была причина для того, чтобы этот коллектив не существовал. А все-таки приходят и играют, несмотря на то, что зарплаты не очень высокие. Но государство несправедливо, оно пользуется этим, что люди любят, они фанаты, они преданные, и поэтому, наверное, такие зарплаты. Я поставил цель, что все-таки мы получили звание академического, потому что звание академического дает уже и другие зарплаты. Вот наш замечательный дальневосточный Хабаровский оркестр, который наши соседи, оркестр имеет это звание академическое, у них зарплаты значительно выше, значительно больше, и, наверное, и уважение больше со стороны власти. Давайте немножко о жизни. А то мы все о музыке, Когда вы последний раз чувствовали себя счастливым человеком? Последний раз, когда я чувствовал... вы знаете, я всегда чувствую себя счастливым человеком, потому что я занимаюсь своим любимым делом. У меня замечательная семья, 2 сына, внук. Музыканты, невестка. дети? Нет, дети не музыканты. Сын военный летчик, второй ушел в сторону компьютерщик, он работает в этом направлении. Жена кто у вас? Жена музыкант, она скрипачка, играет в оркестре Тихоокеанском, работает вместе со мной. И сколько лет ваш семейный оркестр играет? Наш оркестр играет очень давно, мы вместе учились в консерватории,
И оттуда наш семейный дуэт продолжается по сегодняшний день. Ваши слезы близко, вы можете от чего-то заплакать? Иногда музыка, которую слышу, иногда вызывает слезы. Музыка. Да, иногда вот даже во время исполнения может что-то нахлынуть так, какая-то волна, что аж вот когда подходит. А потом слезы возникают, когда кто-то уходит. Уходит кто-то из знакомых, близких. Всегда это как-то очень сложно. Ну, а так, в принципе, человек крепкий. Есть жизнь и есть смерть. Скажите честно, вы думаете о смерти? Думаю, Пугает? нет. Ну как? Все будет так, и этот камин, но без меня. Ну, мы же все пришли в этот мир не случайно. И мы в этот мир пришли не навечно. Все люди приходят, уходят, потом уходят куда-то дальше. Если не люди, то их души уходят дальше. Поэтому это естественный, нормальный процесс, и он меня абсолютно не пугает, потому что мы все уйдем в какую-то вечность. А для чего мы приходим, маэстро? Как вы думаете? Я думаю, чтобы набраться здесь какой-то мудрости для, наверное, ну, если не сказать для вечной жизни, для дальнейшей жизни, чтобы наши души были более богаты каким-то знанием жизни на этой грешной земле. А слово «души» в этом случае – это не фигура речи? Вы верите, что есть душа, Я и что верю. она остается? Да, я человек верующий, я считаю, что тело останется, а душа улетит дальше. Вы употребляете ненормативную лексику? Нет. Никогда? Ну, Ну, я могу руками изобразить, если мне что-то не... Я ж дирижер, да, мне что-то не нравится. а молотком по пальцу? По пальцу нет, ну, как бы могу строго посмотреть, но лексику нет. Никогда? Нет. Удивительно. Наверное, музыка виновата в кавычках. Ну, наверное, потому что если что-то не нравится, это можно выразить другими словами, другим подходом, чем просто ругаться. Вы сказали, что все мы уйдем, жизнь штука конечная. А что бы вы хотели, извините за такой вопрос, но задам. На ваших похоронах звучала музыка, пел церковный хор или была тишина? Я думаю, что, наверное, чтобы была тишина, потому что на этой земле в моей жизни музыки звучало очень много. И даже выбрать то, что я хотел, чтобы звучало, было бы сложно. Поэтому, наверное, чтобы была тишина и какой-то такой элемент уважения к человеку, который прожил эту жизнь не зря. Давайте закончим разговор все-таки о жизни. Давайте. Чего вам хочется еще от этой единственной жизни? Я сейчас работаю в замечательном симфоническом оркестре, чтобы этот оркестр был настоящим оркестром столицы. Дальневосточной. Да, и чтобы оркестр был столичного уровня. Потому что наши столичные оркестры, я имею в виду Москва, Петербург, они разъезжают по всему миру и несут искусство всему миру России. И наш оркестр должен быть абсолютно на таком же уровне. По крайней мере, ближайших наших соседей мы должны знакомить с лучшими образцами русской и классической музыки. Это все сказал дирижер Смирнов. А Анатолию Смирнову без дирижерской палочки чего-то хочется? Я бы хотел, чтобы все люди были счастливы, чтобы был мир на земле, чтобы не было никаких таких сложностей, которые иногда нагнетаются, чтобы мы все жили в добре, чтобы улыбались, чтобы, придя домой, включив телевизор, слушали новости положительные. Спасибо, Анатолий Павлович. Вы Спасибо были вам. искренни сегодня. За Спасибо. эту искренность спасибо. Спасибо, Александр. Это был Анатолий Смирнов. Мы говорили о самом главном, о жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.